Друзья, младшая невестка президента Ольга Янукович, жена младшего сына для тех, кто путается в родственных связях, за 2012 год задекларировала 118 гривен дохода, а на ее банковском счету всего 298 гривен. Вот она, тяжелая доля женщин Украины. Эта программа Проф Ночи с Павлом Сереметом. Поехали! Сегодня вечером бунт в Верховной Раде, весеннее обострение или политическая революция. Поцелуй Натальи Королевской от 500 до 1000 евро. Майкл Щур обнаружил среди депутатов политических мутантов. Самый сильный человек Украины, олимпийский чемпион Алексей Тарахтей. В Украине теперь не один, а два парламента. Одні блокируют трибуну і засідають там, де и должны, в Верховної Раді. Другі собрались на улице Банковій поближе до президенту. Що це бунт, шантаж, путч или політичні інтриги? Підпільне засідання половини парламенту на вулиці Банковій під боком у президента Уже назвали Путчем. І здається, що Україна попала в чергову глибоку кризу. Але ми вирішили знайти, хоч якісь оптимістичні моменти в парламентському перевороті партії регіонів. Перші позитивні результати засідання парламенту неймовірні. Народні депутати почали голосувати лише за себе руками, як то і хотіла опозиція. Експеримент продемонстрував, депутати можуть працювати без парламентської дальні, а це щорічна економія 200 тисяч гривень. І найголовніше. Подані три законопроекти, де зробити наступні виїзні засідання парламенту. Уважаємо народні депутати, друзі, давайте зберемося так кому, як ми вміємо. Поки найбільше прихильників провести його на Мальдівах. Аргументи резонні. Більшість змушена двічі на місяць повертатися з пляжів Індійського океану і заради цього долати по 14 годин незручних салонах літака в кожен бік. Незручності настільки очевидні, що відразу вісім народних обранців висловили готовність здати в оренду свої особисті віли на правах анонімності для проведення засідання парламенту, чим засвідчили державницький підхід. Уже відомо, що уряд Мальдівської республіки готовий поділитися власним досвідом проведення засідань парламенту прямо під водою. Тут уже і столи, стільчики можна писати. Все тут знайоме для депутатів, навіть голосувати умовними знаками, як раніше це робив депутат Чечіто. Попередні підрахунки засвідчують, це не буде аж так дорого. Лише за кошти, отримані від продажу будівлі Верховної Ради можна 365 днів проводити зручні і недорогі визні засідання парламенту на Мальдівах. Є пропозиція зробити засідання парламенту в колишній резиденції Межигір'ї, Тут переваги беззаперечні. П'ятиметровий паркан надійно захистить їх від опозиційних депутатів, наприклад, від удару, які постійно хочуть перервати роботу. Ще один позитив: укласти договір про оренду тутешніх приміщень можна дуже швидко. Як відомо, є прекрасний досвід. Майже два роки як орендують тут робочі кабінети для президента Віктора Януковича. Депутатам дуже подобається, що засідання можна проводити в новому сучасному будинку Хонка. А ще тут Віктор Янукович може проводити. Те екскурсію по межегір'ю. Тут можна позайматися спортом. А там далі живуть кінгуру та австралійський емо. Тут є де прогулятися. Паркан тягнеться на 54 кілометри. Наймолодші депутати більшості пропонують ще одну можливість: взагалі не збиратися, а запустити спеціальний додаток для айфона і голосувати дистанційно. Утім, цю ідею не підтримують комуністи. Вони проти американських гаджетів. А мы думали вчера, гадали, почему такой ажиотаж по поводу снежного обстрела депутатов регионалов. На наших глазах чуть не родилось новое дело о террористах. Женщин депутатов закидали снежками, перепало их кавалерам тоже немного. И теперь эта глупая забава возбужденных весной людей чуть не перерастает в целое уголовное дело о нападении на жизнь народных избранников. А мне казалось, что все дело в весеннем возбуждении, что это хлопцы так заигрывают с девушками. Они же почти все из деревни, хорошим манерам не обучены. Это ж классика. Закидать понравившуюся девушку снежками, подергать за косички или дать учебникам по голове. Теперь прежде, чем кинуть снежком в девушку, следует узнать, не в партии ли регионов состоят ее родители. Иначе затаскают по судам и тюрьмам. Но эта снежная битва привела к тому, что вторую ночь в Киеве, в центре, убирают снег с тротуаров. Я вчера вечером с программы возвращался домой, я обомлел. Зимой снег не убирали, а тут шуруют как подорванные и в основном женщины. Ночью. А что это вы ночью убираете снег? Может, Чтобы удобно было парковаться. То есть всю зиму снег не убирали, а сейчас помнили, да? Убирали, убирали. Идите домой, вас ждут дома дети. Зиму убирали, убирали. Причем трудились не только дворники. Лопатами орудовали работницы магазинов, кафе и офисов. Я так подозреваю, что на всякий случай зачищали маршруты возможного передвижения высокопоставленных чиновников по городу. Люди в специальных жилетках, и женщины в пальто и куртках, не похожие на дворников. Но каково коварство партии регионов, а? С этой снежной битвой, войной с снежками, они скрывали свой коварный замысел разрыва парламента на две части. Скрывали свой план проведения секретного заседания парламента чуть ли не на Конспиративные квартиры. Они за этой снежной битвой и скрывали вот этот провал голосования по выборам мэра Киева. К нам приходил в понедельник Чичетов. Он намекал на то, что Верховная Рада примет закон против блокирования трибуны, еще какие-то законы. Но мы ему не поверили, так посмеялись, как это принято сейчас. Оппозиция тоже была застигнута врасплох. Удивил еще во вторник всех лидер партии «Свобода» Олег Тегнебок в тот момент, когда голосование по выборам в Киеве провалилось, и депутаты уже рвались блокировать трибуну, Тегнебок разместил в своем блоге на «Украинской правде» статью с требованием ввести в киевском метро беспроводной интернет. Вот это самая актуальная проблема для человека, который сам уже забыл, когда последний раз ездил в метро депутаты-герои недели. Они удивляли нас каждый день и очень много чудили. У них тоже весна, они же люди. Фото недели, я считаю, крепкая мужская дружба в Верховной Раде. Перед лицом опасности депутаты наконец-то не скрывают друг другу свои истинные чувства. Пусть даже общество и осуждает однополую любовь, но это же все-таки любовь в такие тревожные времена. Наш друг и коллега Майкл Щур из Торонто сходил в Верховную Раду и обнаружил там радикальные перемены в поведении известных людей. Ему повезло, он походил еще по коридорам того здания, где в принципе всегда собирался и должен собираться парламент. И сделал репортаж оттуда. Наша новая рубрика «Эй, вы там, наверху!» Міша, зв'яжи свої руки. Я американець, па краще. Покра... Покра... А я росіянин, па Покра... Покра... Странний Покраще. ти чоловік. Чому парламент не працює? Відповідь на це питання ми шукаємо поміж депутатів. Наскільки зараз вас влаштовує, як працює Верховна Рада? Сьогодні парламент затиснутий між авторитарною системою, яку намагаються встановити через банкову. І тими вимогами, які є у простих громадян, зараз як криза в парламенті трохи така створилася. Який ви бачите вихід з неї? Треба домовлятися. Ви говорите абсолютно з позиції європейської традиції політики. Ну я, я, я так думаю, бо так думає більшість українського народу. Ви з опозиції? Ні, я з фракції партії регіонів. Серйозно? Да. Я перший заступник керівника фракції партії регіонів. радник президента України. Виглядало, що ви ну, такі як європейські цінності сповідуєте. у ну, нас найбільші, най, найбільші європейські цінності сповідує якраз фракція партії регіонів. І ми вирішуємо допомогти ідейним опонентам домовитися. Про що би ви хотіли поговорити із тамтою стороною парламенту? Про те, що Україна в нас одна і нам потрібно, як кажуть, як незважаючи на те, чи це росіянин, чи це українець, чи це єврей. Жити дружньо. Ви сказали українець, росіянин, єврей і жиди. Слово жиди, це, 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 це слово жиди, я, я навіть, у, у моєму лексиконі такого слова нема. Жиди, а потім Дану, ні, слово жиди. Ні, дружно. ні, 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 боже. Можливо, налагоджувати діалог допоможе зразок законопроектування Сергій Тірохін. Я вирішив на 25 э, березня Кожного року ввести це свято покращі. Чому покращі? Тому що так азарівською українською мовою. Останній проект закону про свята покращі, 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 краще. Па Не по а покращі. А, Па, а, па І саме цікаво, що він так і дійде до зали. І, хоча він абсурдний, і він зареєстрований день дурня. А вам не здається, так. що таким чином ви дискредитуєте в принципі парламентаризм? Ні. Петро Симоненко, так? Так, так. Да. Це Петро Симоненко і зараз нам не буде. Це Петро Симоненко з Комуністичної партії України. Зараз на... у нас… Це Петро Симоненко з Комуністичної партії України і з нам з нами. Так, хорошо. Це Петро... Я... Ви говорили про дискредитацію парламентаризму. Як виправити, що зробити, щоб вона припинилася? Першу чергу все зробити, щоб комуністи прийшли до влади. І тоді в державі буде порядок. Вчорашня акція, коли ви сиділи, що це було? У мене є всі підстави говорити, що це шоу було. Я ще раз кажу, що ми дуже відповідально ставимося до нашої історії. Ми гарантуємо, що ми більше не будемо повторювати трагічні сторінки. Ну продовжуємо налагоджувати діалог. Там стоїть Чечетов. Ну, яке питання, ви йому поставили? Я його передам. Міша, зв'яжи свої руки. Тільки що мав інтерв'ю з Катеринчуком паном, і він казав, щоб я вам передав Міша зв'яжи руки собі. Ну, я не знаю, що там він казав. Ми одна велика, багатонаціональна родина. Це, Ви фокус. могли б мене трогати Никого... мене за руку, да. бо то трошки не я цей. Побачаю. Що мені подобається у Сполучених Штатах Америки? Я американець. Оце перше. А там ще я з Німеччини, з Австрії. Ну президент, президент. Негр з Кинію. О, там головне. Я Росія. Я Росія. Я, я американець. І цей міжнародний досвід дає можливість впевнено дивитися у майбутнє майбутнє України знаходиться у міцних руках, у міцних демократичних руках партії регіонів. Отак От і скажіть. Майбутні України знаходиться в міцних, у міцних демократичних, демократичних руках, руках партії, партії регіонів. Яка як яка змусить, я, яка все зробить, знаходиться, знаходиться у міцних, руках партії, у міцних, партії, демократичних руках партії, партії, партії регіонів? То, давайте коротким реченням. Майбутнє України знаходиться в міцних демократичних руках партії регіонів, яка консолідує суспільство. І далі? Яка, яка е до, до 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 європейського дому? Яка об'єднає українським політиком і приведе Україну до європейського дому. Это був Михайло Чечетов. Так. <гручен> да. <Соблачен>. Європейського майбутнього. <гручен> Найкраще. В Украине живет очень много сильных людей, и один из них зашел к нам в студию. Это сенсация года. Человек, который получил украинский спортивный Оскар за 2012 год. И главное, он стал в Лондоне олимпийским чемпионом. Встречайте, олимпийский чемпион, штангист Алексей Таракти. Здравствуйте, Алексей. Здравствуйте. Как у вас Мощную руку рукопожать? А можете вот так вот сжать по-настоящему, по-олимпийски? Жаль. Жаль вас. Жаль, нет. Только без угроз. Ладно, спасибо. Вы еще и добрый человек. Я не узнаю вас в гриме. Обычно вы в другой одежде. И, и в костюме, наверное, тоже. Да, но сп спортсмены могут выглядеть так элегантно вообще. Ну, есть время ходить в спортивном, есть время в цивильном. Давайте посмотрим момент вашего триумфа. Вашу победу уже на музыку э, кладут? Пожалуйста. Сколько там было килограмм? 227. 227. А вы когда пересматриваете вот это видео, уже ставшее легендарным, видите, люди даже музыку кладут. Такое ощущение, что кадры из сна. Вы прям до сих пор не верите в свою победу? Не то, что не верю, но просто такой момент, который очень тяжело как-то реализовать сейчас и представить его еще раз повторно. То есть второй раз вы уже не подымете столько? Ну, подыму, конечно. Я и не раз это подымал. Но именно это сделать в, одно, в один год, в одно время, на определенных соревнованиях очень тяжело. Алексей, скажите, пожалуйста, ну в чем кайф? Вот в чем кайф таскать вот это железо? Вот. Кайф в одном. Единственный момент, когда стоишь на пьедестале, на тебя одевают далее. Это, вот это единственный кайф, это те 3-4 секунды, когда поднимается флаг, когда ну, ты понимаешь, что ты самый лучший сейчас в этом году, то вот это именно компенсация всех, всего того времени, всех тех затрат, которые были потрачены на предстоящие годы. Вы накануне Олимпиады, на чемпионате мира в 2011 году, были бронзовым призером, потом вот стали в Лондоне олимпийским чемпионом. Не потеряли мотивацию вот до следующей Олимпиады? Еще есть к чему стремиться? Еще есть э, рекорды в личных упражнениях, которые могут стать рекордами мира, Европы, Украины. Теперь а, это. А почему выбрали такой адский спорт? Не легкую атлетику, не футбол. Вы же из Донецкой области, там футбол популярен. Почему именно железо таскать? Вы знаете, много кружков обошел во многих был и на бальных танцах, и на карате, и на дзюдо. Все практически обошел. Но, видимо, именно тот тренер, который меня встретил впервые, то есть показал мне этот вид спорта, и я остался там. А вы помните имя первого тренера? Да. И как его зовут? Один Руденко Владимир Алексеевич и Ксенс Геннадий. Геннадий Ксенс и Владимир Алексеевич, спасибо вам за олимпийского чемпиона. У нас есть ваши детские фотографии. Посмотрите, пожалуйста. Мушкетер. Да. С этого все начиналось. Вы могли стать актером, звездой сцены. Еще, еще есть время. Ну, в принципе, да, вы же молодой, вам 27 лет. Уже да. А вот любовь школьников. Все пытаются потрогать вашу золотую медаль. Я им просто сказал, что кто потрогает золотую медаль, у того все желания будут исполняться. Но они не затерли, дети, медаль-то вашу? Нет. Все нормально? Рука только болела. Рука болела, да. Вместе с Потому медалью поднимать детей. Все тянут, все тянут, да, не, не хотят отпускать. Пытаются там оторвать ее, а вы как бы вот их вместе с медалью переставляете. Как на рыбалке. Да. Но вы теперь звезда, путешествуете по миру. У вас есть поклонники даже где-то вот далеко, вот даже с обезьянкой. Это мы разговариваем. Общий язык нашли. Я смотрю, Алексей, что вы, в общем, не такой биоробот, как многие спортсмены. Все-таки вы любите пошутить. И вот у нас я снял спортивный костюм. А вот видите, вы почти в спортивном костюме. Кто этот негодяй в белом рядом с вами? Это мой друг. Вы умеете пошутить над собой, не боитесь выглядеть как-то так. Ну, получается. Не по спортивному. Да. Это мы на причале людей отпугивали. Да вам даже и рожицы не надо строить. Вы одним своим внешним видом уже наводите трепет на людей. Скажите, получили ли вы за Олимпиаду квартиры, машины, дома, яхты? Ну, как положено олимпийцам. Да, практически все, что вы перечислили, все уже стоит. Квартиру дали? Квартиру дали еще за чемпионат мира. Машину дали, да. Что за машина? А Volkswagen Passat CC. Самая угоняемая машина, я слышал. Спасибо. Вы какой-нибудь там замок амбарный повесьте или там напишите «машина олимпийского чемпиона». Или просто не заправляю ее, да? Вот вы шутник, Алексей. У нас в студии был практически образцово-показательный украинский спортсмен, олимпийский чемпион, красивый, сильный человек. Алексей Тарахти. Спасибо вам, Алексей. Новых вам рекордов, новых медалей. Спасибо. Мы всегда считали, что политики, депутаты – это ответственные, умные, серьезные люди. И, например, пренебрежительно часто относимся к спортсменам. А они наоборот, посмотрите, умные, живые, с чувством юмора. Наши люди. А какое фантастическое чувство юмора у министра Натальи Королевской. Она вчера прошлась по рядам митинговавших под зданием правительства чернобыльцев и щедро одарила их своими поцелуями. Наталья Юрьевна, почему мы нищие, а сын президента за два года миллиардер? Как жалко, что меня не было вчера в этой шеренге митинговавших. Вот это класс, вот это находка. Ой, Наталья Юрьевна, не сломать вас, не сломать. Протестующие чернобыльцы лезут к министру Королевской, просят пенсии, пособия, все такое. Она им в ответ. Заряд оптимизма. Где моя пенсия? Вот тебе поцелуй. Где наши тысячу евро зарплата? Вот тебе поцелуй в губы. Помогите с пособиями. Крепкое рукопожатие. Гениально!

Продолжаем изучать декларации о доходах чиновников и депутатов. Вон у Виктора Януковича с младшим сыном совсем беда. Не растет благосостояние, а только тает, как апрельский снег. Старший сын-то увеличил богатство вдвое, попал уже в список 100 самых богатых людей Украины. А доходы народного депутата Виктора Януковича-младшего в 2012 году сократились на 36 тысяч гривен. А банковский счет похудел на 140 тысяч гривен. Согласно декларации, сын президента, младший сын, хоть и вице-президент Автомобильной Федерации Украины, но не имеет собственного автомобиля. Нет транспорта. И у его жены, у его жены на банковском счете всего-то 200 с чем-то гривен. Права, народная мудрость, как в сказке. Было у отца два сына, один умный, а второй красивый. Председатель прогрессивной социалистической партии Наталья Витренко жива, здорова, слава богу, и собирается объявить партизанскую войну новому папе римскому. Почему? Ну, в том случае, если он без приглашения патриарха московского Кирилла приедет в Украину. Прям так и сказала. Если без приглашения нашего Кирилла, то папа будет считаться агрессором. Если он приезжает без приглашения, то он является агрессором. Приходится бороться вот так, как мы можем, партизанскими методами, теми методами, которые нам по силам. И, конечно, этими методами мы будем бороться против визита Папы Римского, если он будет не согласован с нашей церковью. Я как говорю, верующий. как политики, как верующие, я не могу себя разделить, у меня нет шизофрении. У Витренко нет шизофрении? Ну, наверняка что-то такое должно быть. Социалистка или коммунистка Ветренко незаметно превратилась в жутко религиозную женщину. Возглавляет целый собор православных женщин Украины. И она хочет нас убедить, что это могло произойти без потрясений для психики. Но вот как они вообще умудряются это вот проделывать несколько раз за одну жизнь? Бесконечный день какой-то сегодня у нас получился. Нервный, напряженный. Но не будем отчаиваться. Главное в эти сложные дни сохранить трезвый взгляд и спокойное, ироничное отношение к тому, что происходит вокруг нас. И не сойти с ума. Это была программа «Проты ночи» с Павлом Шереметом. Всего вам доброго. До завтра.